Иисусе Христе, сыне Божий, помилуй нас грешны. Господи Иисусе Христе, это не Божий помилуй меня грешный. Господи Иисус Христе, это не Божий помилуй меня грешный. Господи Иисусе Христе, это не Божий помилуй меня грешный. Ну, поймите, что нарушения такого грубых не было, таких явных провокаций не было. Слава Богу, пострадавших нет, но были яйца конечно, это досадно. Ну, я думал, что более демократично пройдет это. Силовые наши правоохранительные органы, национальная гвардия, национальная полиция среагировали вовремя, поэтому без происшествий, я думаю, что так дальше будет проходить. Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных, Сыне Божий, помилуй нас грешных, и благослови Заборонити ходу містом Києвом вулицями, хай собі йдуть десь там помоляться відповідному місці, де їх направи влада, але в місто не можна пускати, бо вони, якщо їхня та мета створити провокації в Києві, запланована, вони того досягнуть. Нічого їх не зупинено.